Короче, пацаны, расскажу, как это было. Мы проходили марафон. Только вернулись из этой ебучей Африки, нахуй. Все спотевшие, потные, нахуй. Да, конечно, ебанули сразу, блядь, на снежный бастион. Острием мы прошли, конечно, блядь, все гладко. Ни единой потери. Танк разъебашили только в пути. Это все откашлялся на штурм, блядь. Бедняга. Ему легкий порвало все. И это ебучая засада. На второй волне. Сначала лег штурм. Затем второй штурм, блядь. Куда ебанул, блядь. Медик фьюз, да, с бересами. Искал, пиздец, утащили боты. Да-да, боты хули. Фарфыс включил читы. Теперь боты не просто убивает. Пиздит оружие и уносит хули. Игроков. Все. Второй медик застрелился сам нахуй. И вот я один, снайпер. Патроны кончились. И вот мой младший брат Катаны. Я второго, третьего, четвертого бота. Первый сам убежал, конечно. Отобрал щит у щитовика. Поебал ему. Второго, третьего. И тут мне в жопу удар с ноги. Поворачиваюсь. Джиггернаут ебаный. Я ему нахуй взад в этот генератор нахуй. На, сука, на. Забагил его. Пиздец его. Отобрал у него миниган и пошел искать выход. И я его не нашел.